Нина Ковалева, «Света и память моего дяди Рыбкина Филиппа Егоровича». Дороги памяти живые, далеко или близко. Встречаем имена родные на серых обелисках. Мой дядя жил и тоже от ропы, в поля, к соседним хатам. Он был отцом и хлеборобом, и вечным стал солдатом. Пути дороги огневые, ни дома, ни гнездовья. Стояли нивы золотые, в платках бессменных, вдовьях. Рассветы дыбились, как кони, в разорванных упряжках. Одно и то же, да такое, что в снах увидеть тяжко. Менялась пыль под сапогами, да скорбные дороги. Не все победными шагами здесь прошагали ноги. Упал солдат в разливы летом, пшеничными бровями, чтоб соловьиные рассветы могли встречать мы с вами.